Конечно, ну, печально что на этой земле, на которой прославляется Имя Божие, прозвучали слова из уст некоторых людей, которые хулили Бога, публично хулили Бога. Эти люди не являются учениками и последователями апостола Андрея. Они являются последователями князя тьмы, который является богоборец и хулитель Божий. Мы будем молиться за них, чтобы Господь им дал покаяние для спасения, и чтобы они закрыли свои уста и больше не произносили этих слов, которыми они оскорбляют и Бога, и чувства верующих людей. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.